И снова здравствуйте. Продолжаю повествование про свою Весту 1.6 вариатор. Мне наконец-таки вроде как сделали, убрали ошибку подушки безопасности. Сделали ее за счет того, что сняли с одной новой машины в салоне блок управления безопасностью и поставили ее на мою. Сказали покататься неделю. Вот катаюсь со вторника, сейчас суббота. Вроде все нормально. Все ездит отлично. Теперь они, по их задумке, я должен к ним вернуться. Они снова разберут у меня машину, точнее салон, и поставят уже гарантийный блок. А тот заберут себе. Не понимаю смысл от этого. Опять разбирать что-то. Ну вот, их план такой. Забрав машину из салона, очень быстро обнаружил, что у меня начала скрипеть водительская дверь моя. Скрипела она очень жестко, вот в этих вот местах, либо где-то здесь вот скрипела. Смазал специальной смазкой, которая при застывании твердеет и не прилипает к ней пыль никакая. Сейчас стало все снова чудесненько. Также закрывается аккуратно, легко и тихо довольно-таки. С первыми холодами пришли и первые сверчки. Первый, наверное, сам появился где-то вот в этом месте. Он появлялся разово там. Появится, поскрипит. Очень быстро пропадал, и потом снова его не было слышно. Мне кажется, он появляется, когда салон нагревается. То есть, когда машина остыла, салон прогревается, он что-то там появляется, поскрипит немножко, потом исчезает. Вот после того, как мне сделали блок безопасности, что-то там лазили, разбирали салон, у меня где-то здесь вот скрип появился в бардачке. Пока еще не понял, там именно в самом бардачке что-то скрипит или где-то там внутри панели. Пока еще не разобрался. Вот. Ну так, в остальном вроде все довольно-таки тихо. Как подвеска постоянно барабанит на грунтовке. В городе-то, хотя я сейчас и в городе, появились ледяные наледи такие на асфальте, на дороге. И она тоже начала так бом-бом-бом-бом делать. Все мягко, все хорошо отрабатывает, но звук этот ужасный. Самое первое и пока, наверное, единственная доработка — это замена щеток. Те, что шли с завода, были просто ужасны. Сам менеджер на дилере говорил, что те люди, кто разгружал машину, а это как раз было в дождь, конец октября, очень на них ругались. До этого щетки были у них нормальные, чистили стекло превосходно, а вот с конца октября стали ставить какую-то ерунду. Это, конечно, не проблема с понять щетки, но вот тем не менее. Также из странностей. Смотрите, показывает, какая дверь открыта. И при этом еще вон там горит значок. Причем этот значок перекрыт стрелкой. Даже когда машина будет заведена на холостых оборотах, и стрелка будет на 1000 показывать, она все равно будет перекрывать этот значок. Какой смысл? Здесь есть один значок, и там второй. Причем тот значок не показывает дверь, а этот показывает, какая дверь конкретно открыта. Зачем она продублирована? Причем так как-то нелепо, непонятно. Еще одна забавная странность АвтоВАЗа — это то, что на, видимо, более ранних Вестах почему-то было вот на этом экранчике на центральном температура была, а часиков вот этих вот слева их почему-то не было. Хотя, казалось бы, тут-то уж в чем проблема, тот же самый экранчик, что и сейчас он есть. Но часов у них почему-то не отображалось, а сейчас они есть. Насчет единственной доработки я немного тут забыл. Поставил я первым делом подлокотник. Купил его на Озоне, по-моему, за 4500. В комплектации комфорт вообще ничего нету. Есть какая-то пластиковая заглушка.
И этот подлокотник держится точно лучше, чем та заглушка. Та прям вот болталась вся вот в этом месте. Здесь все отлично держится. Хотя крепится, по сути, всего лишь вот на те два болта. Весь подлокотник держится. Но держится отлично. В предыдущем видео было немало комментариев с просьбой рассказать про обороты на разных скоростях. Ну, в городе я езжу, получается, на 1500 оборотах. При разгоне поднимается до 2000. По трассе 90, 100, 110. Это там 2200, 2300 где-то так оборотов. Ну, вполне себе нормально, я считаю. 90, 2000 оборотов. И там за 200, 2200, наверное, оборотов. 110 у нас оборотов и там, не знаю, 2300, наверное. У нас тут уже приключилась зима, и я уже пробовал, как эта машина едет по первому снежку. Ну, сугробы, конечно, у нас небольшие, ничего такого серьезного, но выезжая на трассу, уже там образовалась кашица с колеей. И, в принципе, машина по ней вполне себе нормально выезжает, хватает и вариатора, и ESP, что меня тоже очень порадовало, работает вполне себе корректно. Глушит там, где надо, но дает при этом разогнаться, когда колеса цепляются за асфальт. У Весты с вариатором есть одна неприятная особенность, касающаяся функции мягкой посадки. Это такая штука при автозапуске. Вот сигнализация Starline, в частности. Когда мы ее заводим с брелка или с телефона дистанционно, потом подходим к машине, снимаем сигнализации, открываем дверь, и она глохнет. В случае, если у нас стоит механика, то эта функция работает нормально, то есть машина не глохнет. Мы садимся, нажимаем кнопку, нажимаем тормоз, кнопку, и машина продолжает дальше работать. Вот. А здесь это прям целая проблема. Обращался к дилеру, сказали, что на вариаторах это не работает, мягкая посадка. Не удовлетворил меня этот ответ. Написал я на официальный сайт Starline. Starline ответил, что да, это не работает здесь, потому что стоят какие-то здесь блок управления вариатором, какой-то он, не знаю, китайский, непонятный, и не получается с ним подружить сигнализацию. Вот так. Если кто-то из владельцев Вест этот вопрос решил, напишите, пожалуйста. Будет очень интересно. На данный момент, наверное, все. Дальше будем следить за ошибкой по подушкам. Ну и главное, как будет себя вести вариатор и ESP зимой. На сегодня все. До свидания.